Как вы уже заметили, участники коллектива Таба с легкостью меняются инструментами. Вот, например, Соня в эту песню играла на укулеле, небольшой гавайской гитаре, Таня играла на кахоне, испанском деревянном барабане. Ну а следующая песня называется «Долюшка». В ее основе лежит восточный ритм в размере 22/8, весьма сложный ритм, и мелодия знаменитого романса Петра Ильича Чайковского «Я ли в поле, да не травушка была». Это печальная лиричная песня в русском народном стиле. Немножечко фантазии подключим, и вот мы уже слышим, возможно, горький плач юной арабской девушки, которую выдали замуж за нелюбимого. Большие печальные мотивы нашего творчества.